хочу предложить вам еще один вариант борьбы с писком и скрипом передней подвески, так сказать. Вот перед вами лежит амортизатор. Он уже разобран, ну вот в таком виде он выглядит. Первый вариант у меня был, значит, источником писка является соприкосновение и трение металлических поверхностей. То есть, в нашем случае, это пружина стальная по алюминию, назовем это ступицей, и также по этой гайке. Первый вариант у меня был такой. Я использовал сантехнические резинки. То есть, вот они, скажем так, сюда, на эту гайку одевал и одевал сюда. То есть, вы видите, что здесь уже есть выработка по алюминию. Эта пружина поработала только первые там пару десятков километров. Значит, важно, что пружины китайские сделаны без захода, скажем, полувиток не выровнен в плоскость, в одну плоскость, как обычно мы, как бы, кто автолюбители знает, скажем так, на передней стойке или на задней пружине, там всегда есть стопор, который предотвращает вращение пружины, потому что она имеет свойство при сжатии и растяжении поворачиваться. Вот она и трет здесь. От того и пищит. Поэтому первое, что я сделал, я на наждаке, это я так показываю образно, на наждаке спилил с обоих сторон, две пружины, вот до такого вот варианта. То есть я выровнял, показываю еще раз, то есть пружина должна стоять вот ровно, если так говорить. Все. Значит, резинки прошли несколько десятков километров и стали рваться. Но, когда они были свежие, все было комфортно. По любой неровности ехал вообще, амортизировало супер. Предлагаю другой вариант. Значит, думал я, что сделать. Еще, да, вернусь сюда. Значит, с этой стороны болт, работа вообще амортизации такова. Болт ходит туда-сюда, назовем так, пружину тут давит, тыры-пыры. Туда я вложил две шайбы, вот такой бутерброд, скажем так. Бутерброд вот такой вот, две шайбы, резинка, и на болт одевается и загнал туда. Это оставим, ладно. Значит, что? У меня новая версия событий. Значит, я так подумал, раз резинка рвется, которая здесь, она сантехническая, и она эластичная, и так далее. Надо что-то жестче. И вот мне стукнула мысль. Взял крышки. У вас есть там из-под колы, из-под пивка, там, не знаю. Вот этот меряете, она отлично подходит, вот пружина сюда. Значит, отверстие, что сделал? У меня такой ключ вот есть. Нагрел на газу и горячим продавил, сделал отверстие. Все. То есть одеваем сюда, именно так одеваем, не так вот, вроде бы, чтобы сюда песок может набиться и пружина будет потом скрипеть. Поэтому дадим песку уйти. Одеваем, значит, и на гайку. То же самое. Вот так вот. Одеваем. О, очень плотно. Вот она вот так вот будет выглядеть. Все. Вот оно вот так вот. Пружина будет между, то есть трение пружины будет по пластику. Вот эту вот фигню, я не знаю, сколько она пройдет, но эти крышки можно менять, как говорится, там, сколько выдержит, я хочу испытать, потом будет видно. Вот. То есть важно, пружину запилите здесь каким-то образом, чтобы было ровное. Значит, вставляем сначала, да, значит, там стоит медная втулка. Значит, болт, вот, видите,
должен работать по смазке. Поэтому берем литол отверткой и с этой стороны вставляем туда. И там промазываем. Промазали там, ну набейте сколько хотите. Там, сколько. У вас все равно все вылезет наружу. Вот. Ну вот так. Набил. Показал. Вот. Далее. Значит, набили туда, засунули, тут остатки по болту, тут, ну как хотите. Вот так вот. Вставили и вставляем сюда. Раз. Вот. Смазка выдавилась. Ну, пусть она будет. Ну, не важно. Вот. Одеваем вот этот вот кусочек шланга. Не знаю, зачем он тут вообще. Для чего. Ну, не важно. Одеваем вот эту вот пробку. Раз. Одеваем пружину. Вот с этой вот, с гайкой. Ну, вот как это выглядит, скажу, да? Вот. И накручиваем. Вот. Ну, не буду показывать, покажу уже готово. Вот что у вас получится. Если так говоря. Там, значит, еще что. Вот здесь вот надо оставить где-то миллиметров 10, ну сантиметр хотя бы. Почему? Этот амортизатор вкрутится во фланец, и кусок резьбы должен остаться для контрагайки. Поэтому где-то десятка, конкретно 10 миллиметров. Ну вот, вот так вот поделился. Предлагайте свои варианты. Попробуем, сколько выдержит. Всем пока.